Друзья, все очень просто. Для того, чтобы разжечь костер, достаточно поджечь что-то небольшое, пусть оно горит. И добавляйте дальше какие-то мелкие предметы, подкармливая как бы огонь. И хорошо, если вы живете недалеко от леса, там всегда можно найти маленькие веточки, которые прекрасно разгораются. Подкармливайте, подкладывая веточки, огонечек, и он будет крепчать с каждой веточкой все сильнее и сильнее. И вот таким вот образом, добавляя потихонечку веточки, разгорается огонечек красивенький. Продолжайте, друзья, изучать простейшие вещи: воду, землю, огонь, воздух и свет, акаши, эфир, в общем, кто как называет. Все простейшие вещи, пространство, они непознаваемые никогда до самой своей конечной формы. Этим можно заниматься всю жизнь и во все века. Счастья, здоровья и блага.